Вітаю! Я Вадим Єфіменко. Це незалежна медіаплатформа експерт КР і передача Політпростір. Сьогодні з нами представник партії Батьківщина Сергій Нєженцев, Також з нами експерт, журналіст і юрист Сергій Якименко. Так, отже, так, взагалі, ситуація з батьківщиною досить, досить така незрозуміла. Після подій, котрі трапились, коли, можна так сказати, коронували Вілкова, батьківщина Київ, вона звільнила з посади Бабенко і всю групу. Взагалі, помітно було, що Бабенко якось не туди веде, щось не то робить, що вона якось заігрує з опозиційним боком. Yeah. Не могу сказать, что она именно с оппозиционным блоком заигрывает или заигрывала. Э, По-моему, она просто имеет свою позицию и действовала в соответствии своей позицией. Я отсутствовал в это время в Кремроге, не участвовал в дебатах, поэтому я не знаю ни о каком. Воздействие, ни о каком давлении. Вообще-то я знаю ее, Ольгу как человека действительно со своим мышлением, со своим представлением о порядочности, об ответственности. Видимо, так она и действовала. А мне кажется, совершенно понятная была ситуация с Бабенко, с Батьковщиной. Пресса об этом местно писала. Писали о том, что она возглавляет строительную фирму, которая выиграет большие подряды. Большие деньги идут из местного бюджета и без вилкула поддержки а по блоку это просто не может быть. Взаг Взаг это так. Изначально было понятно, что Бабенко и по это, в принципе, так а и на это визитная карточка, за которой все это. На то, что было позже, это подтвердило. Так что на, на, нашей на початку политической агитации, да. взагали, казали, еще Бабенко кума Вилку. А так, и и нав... так, на одном из ну, бордов быть, так и написали. Мой тезка скажет, кума или не кума. Нет, я за то, что она кума, я знаю, что она Пояснила это, объяснила и возрастом своей дочки, и возрастом Вилкулы. И поэтому она сказала, что это... Просто Чепуха. Но, нам, да, хорошо, да. Но насчет подряда строителей. В советские было... времена была такая коррумпированность, откуда качали деньги. Я вот начинал юристом управления капстроительства НКГО, Олег Иванович Храбко тогда руководил, а там Клевакин был. Я это все еще тогда это было. Это те люди, которые брали еще в советские времена, когда БХСС работал. А уже в наши, так сказать, демократические времена, когда нет и можно создать юридический лист, это вообще, так сказать... Ну, я, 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 я вам так скажу, я не, не, не могу ничего прокомментировать по поводу выигрывания ими э, тендеров. Я не участник этого, не, не причастен к этому, ко всему. А когда не знаешь, то лучше ничего не говорить. Единственное, что я вам могу рассказать, я историю становления не ее, ну допустим, как предпринимательницы, а ее мужа Игоря Бабенко очень хорошо помню. 90-е годы у меня беседа была с его отцом. С его отцом я работал, когда он еще был трест и в тресте криворожил строй, заместителем управляющего. Он меня тогда просил. Говорит, сын решил заняться строительным бизнесом. Я говорю, отговори его. Это неблагодарное занятие. Он говорит, я пробовал, он все-таки хочет заниматься строительным бизнесом, и у меня к тебе просьба, что если у тебя будет какой-то там объект, что-то что, -то, что -то строится, покажи Игорю, может быть, он у тебя что-то и будет. Ну, так случилось, что я ничем ему не сумел помочь, Игорю Бабенко. Ну, со временем смотрю, что царапался, Царапался в этом сложном строительном бизнесе и стал одной из самых авторитетных строительных фирм в городе. Звали, вот давайте пойдем на парадуче. Как специалист, говорю, знаю, да. я знаю, что даже строительный давайте. бизнес вот я закончу, начинается с получения строительной лицензии, она практически идет за взятки. Я знаю людей, которые специализируются на помощи в этим это все время, взятки. Ну, У нас все. У нас, же все на у нас наверное, все лицензии. Mm -hmm. Если уже на то пошло. Ну, строительные. Наверное, так. Давай Но опять его... же, если не знаешь этого. треба більше заплатити. Давайте перейдемо до графіка. Все-таки так скільки використали партії на передвиборчу агітацію в Кривому Розі. І що цікаво, батьківщина використала найбільше з усіх, навіть більше, ніж опозиційний блок, це 1 мільйон 278 тисяч 52 гривні і 98 копійок. Звідки ці гроші з'явились у батьківщині? Такі великі. Ну, я... от ви говорите о цифрах підтвердив, як вони З офіційних ресурсів. Тобто ми взяли э, з офіційних ресурсів батьківщини, де офіційно представили, наскільки було використано. Я, на... я всім глава, глава районної організації, я не можу вам назвати ні одної цифри. А от взагалі, так, ми запрошували сюди Бабенко. Але вона на жаль відмовилась, вона нічого не прокоментувала. Нам вона, ну тобто, ми розуміємо, що ви не все можете знати про батьківщину, не всі цифри. Тому якщо Бабенко захоче прийти сюди, то ми її чекаємо обов'язково, щоб вона змогла прокоментувати ці цифри. А не здається вам, що ці цифри, так такі великі цифри, ну на передвиборчу кампанію, агітацію. І, наприклад, батьківщина йшла і йшла з тим, що вони перемагають тарифи, треба знижувати інше. Чому б, наприклад, половину цієї суми не ну, не дати нужденним на ті ж тарифи так само. Це було б більше. Ну, на що того, що давати нужденним, знаєте, цю большевистську… Да. на всіх не хватить да. і безплатно. Давайте розділимо проп'ємо. проедим а потом будем опять заново грабить. Я не хочу даже комментировать. Вот вы говорите, где брали деньги. Но Батьковщина, вообще-то, как и многие другие партии, многие источники финансирования, я не знал. Очень многую агитационную продукцию мы получали централизованно. Где ее, кто ее оплачивал, Допустим, я на своем районном уровне этих вещей не знал. Не, не мой, это был уровень, я не знаю. Вот вы говорите, а что, допустим, бы вы... А чого тогда юлю Владимира Ну Тимашенка ні пригласить сюди, ні спросить где вибрали деньги? Ну На... це коли буде вона йти в Верховну Раду, так і буде таку віконець, може. Тоді хай вона приходить. Давайте ми перейдемо аж так. Потім батьківщина зайшла в міськраду і. Київ центр звільнив, можна так сказати, голову партії Бабенко, а також розформував партію в міськраді. І, давайте ми слова... і, знову... і знову ми подивимося слова Бабенко з цього приводу. Так вона каже, наша організація вистояла і побіділа в усіх протистояння двох олігархічних груп. Так? Однак вищестояще партійне руководство батьківщини вирішила інакше, В угоду розкладу політики. нас передали. Киевскому руководству партии Батьковщины не нужны лидеры. На местах им нужны беспрекословные исполнители. Кто такие все беспрекословные исполнители, которые потребнее. Получается, вы беспрекословный исполнитель. Вот лидеров исключили, остались беспрекословные исполнители, которые дружить. Значит, были. смотрите как. Я вам так скажу: что после того, как лидера исключили, деятельность организации была полностью прекращена. Никто не взялся, никто не взялся за руководство этой партией. В отношении того, что, что случилось с Батькивщиной, а разве это первый раз случилось с Батькивщиной в Кремрое? На моем веку это третий раз. Третий раз, когда вдруг что-то меняется на самом верху. И меняется, естественно, руководитель городской организации. Ну, это да. Получаем, выходит у нас. То есть, так? это давайте говорить прямо, это в стиле этой партии, к сожалению, выживать непросто. И я подвергся ну, не раз, такому вот необъясненному, никем не объясненному поведению. Так было со мной в 2010 году. Так со мной произошло в 2015 году. А чему Переду. вы еще и в Батьковщине, а что вы знали, что это с партией отбывалось? Вы знаете, все-таки у человека, когда есть какие-то ну, идейные убеждения, и ну, вот, вот все-таки, вы понимаете, Юлия Владимировна вызывает такое моменты, что иногда хочется ей верить. До какого-то определенного момента, когда уже начинаешь понимать, что все дальше уже... Непонятно. Вы все-таки в Батькивщине. Не выходите из нее. Только Нет, подождите. Член. Я От приостановил официально членство, но я вам сказал, что пройдет время, мы посмотрим, что произойдет с Батькивщиной. Я, я дал оценку тому, что произошло. Я опубликовал в газете свое интервью. Вы не читали, наверное, где я прямо сказал поступок Тимошенко по отношению к Бабенко – это аморальный поступок. Просто аморальный поступок. Взагалі так, давайте мы еще один посмотрим. Бабенко в социальной мережі, в Фейсбуке написала привітання с тем, что вы обрані главой Центральной міської. Местной... Естественно. Как вы до этого ставитесь? Как с пониманием. От, наприклад, так, Колесник, він каже, він вчора нам казав да. про те, що Про, про неудачну сесію першу, що прийшло тільки 11 депутатів. Так, так, він взагалі сказав опо батьківщина. Тобто, і з, з цим з цим пов'язують з ну, опозиційним блоком. Як ви взагалі ставитесь? Батьківщина вона з опозиційним блоком? чи з ким вона? Ні, ми не були. Не с оппозиционным блоком, мы были со своими идеями. А что же я буду комментировать, когда кто-то что-то говорит? Ну, а действительно сессия сорвалась только один день? Какая? Давай это мы пленарное Нет, пленарное заседание, да, пленарное заседание действительно было сорвано. 11 человек Второе, да, 11 человек пришло, ну вот смотрите, а где тот же... Колесник був. От давайте я раз ми подивимось, подивимось Колесника в соціальних мережах, що він написав, ага. так? Він пише про те, що нарешті закінчилась сесія Центрального міського району, і ніхто не прийшов. Які демократи за... домовлялись, не домовлялись, нічого не вийшло. Це сесія... ціна перемоги на моментальному договорі. Сесія, сесія не в короткострочній перспективі. Да, ну, терм... перспективі. Да, это у вас ну, во-первых, неправильна термінологія. в короткострочній перспективі. Да, неправильна термінологія. Нельзя так, ну, як, от люди ж говорять вот так. Сессия не завершалась. Сессия, в сессии был объявлен перерыв. Второе пленарное заседание сессии действительно не состоялось из-за неявки тех же депутатов, которые были от УКРОПа. Ну, тех же не... депутатов, которые были избраны от блока Петра Порошенко. Понимаете? Ну, а тех же депутатов. Не говорит, что они не пришли, потому что им обещали должности, им не дали. Их обманули. У вас там действительно mm. обещают дождь какие-то распределять? О чем вы говорите? Ну вот колесник так. Со мной никто не вел никаких торгов, никаких бесед по поводу распределения должностей. Я еще когда мы перед моим избранием, перед моим избранием собирались в офисе блока Петра Порошенко так собрание демократических сил. Я просто сказал, говорю, смотрите, какая каверзная ситуация. Мы все демократичные, мы все самостоятельные. Нас 23 человека из 36, мы можем принимать любое решение. Оказывается, нас не 23. Когда мы начинаем считать, нас в лучшем случае 15 или 14 человек потому что у каждой организации демократической есть свое видение, свое представление о чем-то. Скажем так, не консолидировав депутатов, мы бы не провели первой сессии, мы бы не провели этого первого заседания. Когда это все-таки удалось сделать, вторую часть, я даже не, не могу объяснить. Если бы кто-то мне что-то сказал, что я хотел вот то-то, то-то, а вы там вот не вносите. Было бы понятно, что это предмет мог какого-то обсуждения. А так получилось чисто вот так вот в тупую неявка и все. И посмотрите кого. Оппозиционный блок заодно с блоком... Петра Порошенка і Укропо зривають. От. Взагалі, так, ви голова Центрального міського району, але в Саксансько-міському районі також обраний голова, котрий балотувався, можна сказати, на виборах від батьківщини. Ви якось зв'язуєтесь. Ні. Ні. Голова не обраний. Не обран. А взагалі, о, що там відбувається? Ви зв'язувались якось в Саксуанської районі? Ні, нікак, абсолютно добре, тоді поговоримо так, от у Батьківщини зараз репутація знову третій раз, як ви казали, підмочена у кривому розі. Як взагалі Батьківщина збирається її відмивати? Даже не представляю я. Даже я не представляю. Я не хочу в этом ну, як не участвовать. Я просто знаю, що нескілька очень багато людей розтирені. У нас була молодь. Молодіжі вообще очень тяжело переживать. крах каких-то своих надежд и уверований. Они действительно травмированы, очень многие люди. Ну, кое-кого я могу, допустим, морально как-то поддержать и направить. Кое-кто решил остаться с той частью Батькивщины, которая там, Осталось, как-то она будет создаваться, хотя я вам скажу, что я, например, не представляю, моя районная организация. Она же не ликвидирована. Она же как была зарегистрирована, так и есть. У нее есть юридический адрес, у нее есть юридическая регистрация. Никто ее не отменял. То есть это просто-напросто, знаете, как у меня есть один друг. Настоящий, вообще-то, друг, он э, патриот, националист в хорошем смысле этого слова. И он мне говорил, он украинскую мову, и говорит, «Батюшка Сергей владимирович я же вам давно сказал, что это фюрерская партия, а вы ей верите». Я действительно ей верил и верю. Может быть, еще что-то будет. Взагалі, батьківщина йшла на вибори, основна одна з основних тез були тарифи на комунальні послуги. А як батьківщина би збиралась реалізовувати це в кривому розі, знижуючи тарифи? Ну, В, в, в кривому розі, в віддільно взятому місті, ці речі взагалі не вирішуються. Тобто, батьківщина набирала сили для того, щоб набрать большее количество голосов и веса в Верховной Раде для того, чтобы действительно влиять и решать эти вопросы. Мы всеми способами содействовали этому, потому что цель стояла очень благородная, вы это прекрасно понимаете. Мы искренне хотели добиться этого чтобы и тарифы были снижены, тем более что и арифметика, и экономика показывают, что таки да, можно было бы добиться. Да и Международный валютный фонд говорил, что мы, в общем, не об этом говорили, мы говорили только о балансировке всех показателей, то есть они не требовали тупого вот, повышения тарифов. Ну, то есть мы действительно провели хорошую компанию, достаточно откровенную, честную. Мы очень много занимались волонтерской деятельностью, помощью и переселенцам, и детям обездоленным, и семьям обездоленным. Все было как раз очень... И на остаток, так, питаю таке. Вот много людей, которые голосовали за Батькивщину, вони сейчас бентежи не знают, что делать. Что бы вы им сказали сейчас? Я хотел бы так этих людей обнадежить тем, что когда они голосовали за Батькивщину, они голосовали за те идеи, которые мы поддерживали. Это было связано из. Во-первых, вот смотрите, как Батькивщина очень правильно и хорошо ориентировалась, надо ориентироваться на общие европейские ценности, на европейский путь развития, на борьбу с коррупцией, на снижение тарифов, на повышение средней заработной платы. Я сам участвовал в расчетах, когда мои специалисты, мои помощники – сказали, что да, минимальная заработная плата, уровень минимальной заработной платы в настоящее время должен быть как минимум две с половиной тысячи гривен, но никак не те цифры, которые сейчас называются и не как и как раз не те цифры, которые мы ожидать будем к концу года. То есть люди в это верили, и я им хочу пожелать: верьте, все равно все равно будем действовать. Но я, например, буду действовать сейчас со своей должности, со своего влияния, все-таки буду использовать максимальную, максимальную возможность для того, чтобы добиваться этого. Дякую. Сьогодні з нами був представник партії Батьківщина, голова Центральної міської районної ради Сергій Нєженце. До нових зустрічей. Підписуйтесь до нас на соціальній сторінці, а також на сторінку на Ютубі. Дякую. Дякую.